السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Хвала Аллаху, по милости которого мы с вами вновь собрались, который дал нам возможность изучать Его религию, который дал нам изучать Его имена и познавать Его через Его имена и атрибуты. Мы с вами уже имена Аллаха прошли, такие как Аллах, Ар-Рабб, Господь, Ар-Рахман, Ар-Рахим, и также прошли имена Аль-Хайю, Аль-Кайюм на прошлом уроке. Сегодня хотелось бы объяснить имена Аль-Халик. Имя Аллаха Аль-Халик, что означает Творец. Аль-Халик – Творец. В Коране Аллах Субхану ва Тааля во многих аятах приводит это имя. Как, например, в суре Хашр говорит: «Хуаллаху аль-Халику аль-Бариу аль-Мусаввир». Он Аллах, Творец, Аль-Халик, Он Аль-Бари и Он Аль-Мусаввир. Аль-Бари, Аль-Мусаввир, мы с вами тоже пройдем имена и объясним, что это значит. В суре Зумар говорит: «Аллаху халику кулли шей, ва хуа аля кулли шей вакиль». Аллах, Творец всякой вещи, говорит о себе. И это имя также приходит в, увеличительной форме, Аль-Халлак. Аль-Халлак приходит. То есть здесь приходит Халик, Аль-Халик, и также приходит имя Аль-Халлак. Если Халик вкратце это Творец, то Аль-Халлак это творящий в большом количестве. Творящий в большом количестве. И говорит Аллах Та'аля: «Инна раббака хуаль халлакуль алим». Твой Господь поистине Аль-Халлак, творящий в большом количестве, и Аль-Алим, всезнающий. Что же это значит Творец? Аль-Хальк. С арабского языка Аль-Хальк в отношении Аллаха Субхану ва Тааля имеется в виду тот, кто сотворил из ничего и без предыдущего подобия. То есть Аль-Халик означает, он тот, который творит из пустоты, из ничего, и без предыдущего подобия. То есть тому, что он сотворил, не было до этого подобия. Никто подобного не творил. И это качество присуще одному лишь Аллаху Субханаху ва Тааля. Он единственный, кто может сотворить из ничего. Если взять людей, когда мы что-то хотим сделать, что-то хотим изобрести, мы, во-первых, пользуемся материалами, которые Аллах Субхану ва Тааля нам дал. Также мы используем разные инструменты для того, чтобы это сделать. Но Аллах Субхану ва Тааля ни в чем этом не нуждается. «Иннама амруху иза арада шай'ан ан якуля лаху кун фаякун». И повеление Аллаха говорит: если Он пожелает что-то, Он скажет «будь», и оно будет. То есть Аллаху Тааля не нужно ничего. Ни материала не нужно, ни инструментов не нужно, ни помощников никаких нужно, никаких условий определенных не нужно, да? Там температура, давление, влажность, это все без разницы Аллаху Субхану ва Тааля. Он говорит «будь», и оно сбывается. Он из ничего создает из пустоты. Как в других аятах Аллах Тааля говорит: «Авалам яру анна халакна лахум мимма амилат айдина ан'ама фахум лаха маликун». Разве они не видят, что мы сотворили им животных, которыми они обладают, которые находятся в их имуществе, и которыми они распоряжаются. И в другом суре говорит Аллах Тааля: «Аллади халака фасауа», в суре Аль-А'ля, который сотворил и соразмерил, который сотворил все и соразмерил.
И также говорит Аллах Та'аля: «Кама бадa'на ауаля халкин ну'иду». Так же, как мы сотворили его в первый раз, мы его вернем. То есть тем, кто сомневается в том, что Аллах Субхану ва Тааля способен вернуть человека к жизни после смерти, он говорит: мы же первый раз его сотворили. Как мы его в первый раз сотворили, мы также мы его способны вернуть, говорит Аллах Та'аля. И значит, Аллах творец всего сущего. И, как мы знаем, все качества Аллаха Субхану ва Тааля, они полноценны, совершенны. Какое бы качество ни было, оно совершенно. И также его качество творения, оно совершенно. Что значит творение, его качество творить, оно совершенно? Значит, что бы он ни сотворил, он творит это ради какой-то мудрости. Ради какой-то мудрости. Если даже человек, когда что-то делает, когда мы что-то хотим сделать, мы это создаем ради какой-то, изобретаем это ради какой-то цели. Мы стол делаем для того, чтобы за столом сидеть, читать, писать. Стул изобретается для того, чтобы на нем сидеть. Изобрели автомобиль для того, чтобы можно было быстрее передвигаться, комфортнее, удобнее. Изобрели более продвинутые виды транспорта, самолет, ракеты изобрели. И в каждой вещи есть какой-то смысл. Для какой-то цели все это люди создавали. Если даже люди ради цели создают какой-то, то нет сомнения в том, что Аллах Субхану ва Тааля, наимудрейший, самый великий, всезнающий, Он творит все ради какой-то цели. Не может быть такого, что Аллах Субхану ва Тааля создал все это, создал нас ради забавы. Просто так. И об этом Аллах Субхану ва Тааля в Коране нам тоже говорит: وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Мы не создали небеса и землю, и то, что между ними забавляюсь, говорит Аллах Та'аля. Не забавляюсь, мы создали ее. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. Если бы мы хотели, говорит, позабавиться, то мы сотворили бы эту забаву у себя. بل نقذف بالحق على الباطل. Но нет же, мы одолеваем ложь истины. В другом аяте Аллах Та'аля говорит: أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Разве вы полагаете, что мы создали вас ради забавы? وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. И вы не будете возвращены к нам. فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ. И превелик, и превозвышен Аллах, истинный царь, говорит Аллах Та'аля о себе. То есть в первом аяте Аллах задает вопрос: разве вы полагаете, что мы создали вас ради забавы? И во втором говорит: «Фата'аля Аллах». Аллах превыше этого. То есть Аллах превыше того, чтобы создавать что-то ради забавы. Ради того, чтобы позабавиться, или чтобы люди жили без никакой цели. И так же, как мы свои вещи, то, что нас окружает, создаем ради какой-то цели, Аллах Субхану ва Тааля Всевышний, причист от недостатков, Он, естественно, создал все это сущее с какой-то целью. И эту цель может сообщить нам лишь один Творец. Сам Творец лишь может нам эту цель сообщить. Человек не может этого сам понять. Так как раньше и в наше время, когда человек что-то изобретает, приносит, у него спрашивают: а что это? Что это? Но человек со стороны, он не поймет, что это такое. И лишь изобретатель, он объяснит: вот это так-то, так-то. И что оно делает? А вот для того-то, для того-то. Аллах, Субхану ва Тааля, Он наш Творец. И Он единственный, кто может нам поведать эту истину, поведать цель нашего существования. И в Коране Аллах, Субхану ва Тааля, нам сообщил об этом. Всем нам известные аяты в суре Аль-Мульк: «Табарака аллази биядихи аль-мульк ва хуа аля кулли шайин кадир».
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا, который табарак аллази биядихиль мульк, превелик тот, преславен тот, в руках которого власть, который сотворил смерть и жизнь для того, чтобы испытать, чьи из ваших деяний окажутся лучше. И в толковании этого аята один из ученых говорит, чьи из ваших деяний лучше, то есть чьи из ваших деяний более искренне и более близки к пути к сунне пророка, саллиллаху алейхи вассалям. То есть таким образом толкуется аят. Не имеется в виду благие деяния. Разные могут быть благие деяния. Человек может благие деяния совершать с какими-то корыстными целями, ради показухи или других каких-то целей. Но нет, тут говорится, благие деяния, те, которые искренни, и те, которые соответствуют пути пророка, саллиллаху алейхи вассалям. И также мы уже с вами упоминали аяты, в которых Аллах Тааля раскрывает цель, ради которой Он нас сотворил. Аллаху аллази халяка саб'а самавати ва миналь арды мithляхунна. Аллах сотворил 7 небес и подобно им землю. 7 земель, и посылает между ними свое повеление для того, чтобы вы знали, анна Аллаху аля кулли шайин кадир, что Аллах Тааля на всякую вещь мощен, ва анна Аллаха кад ахата би кулли шайин ильма, и что Аллах все объемлет своим знанием. То есть также целью наша жизнь, испытание, и за это испытание мы должны познать Аллаха Тааля. За время этого испытания, за короткий срок, 40, 50, 60 лет, наша обязанность является узнать Аллаха. Как мы можем узнать Аллаха? В первую очередь из Его книги. Также из слов пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. И также третье, это размышляя о творениях Аллаха, субхану ва тааля. Размышляя о творениях Аллаха, смотря на великие творения, и Аллах Тааля нам во многих аятах говорит, что во всем, что нас окружает, есть знамения для людей размышляющих. То есть Аллах Тааля призывает нас размышлять. Почему? Потому что через размышления мы познаем Аллаха субхану ва тааля. И как великий один сахаби, сподвижник Абу Дарда, радийаллаху анху, говорил, час размышления над знамениями Аллаха любимее для меня, чем целая ночь выстаивания молитвы, говорил. Абу Дарда, радийаллаху анху, один из величайших сподвижников, который был известен своей любовью к поклонениям. И он говорит, час размышления, он лучше для меня, потому что размышляя, человек повышается иман. У человека повышается иман и его любовь к Аллаху субхану ва тааля. И вторая цель, в другом аяте Аллах Тааля говорит, то есть, во-первых, мы должны познать Аллаха, и второе, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Я сотворил джиннов и людей лишь для того, чтобы они мне поклонялись, говорит Аллах в суре Дарият, 56 аяте. После того, как мы познали Аллаха, мы должны поклоняться Ему. А что же такое поклонение? Поклонение, можно дать вкратце объяснение, толкование этому слову. Аль-айбада с арабского. Это все то, что любит Аллах. И чем Он доволен? Из деяний, как скрытых, так и явных. Из деяний, как скрытых, так и явных. То есть деяния скрытые, это деяния нашего сердца. И какими деяниями нашего сердца Аллах Тааля доволен и какие Он любит, это является поклонением. Это перед Ним, это страх перед Аллахом Тааля. Это упование на Аллаха субхану ва тааля, на Него лишь полагаться. Это любовь к Нему, любовь к Его религии, любовь к пророку Мухаммаду, саллиллаху алейхи вассалям. Это довольство им, довольство Его религией. И также оставление тех сердечных пороков и очищение сердца от тех болезней сердечных, которые ненавистны Аллаху, это тоже является поклонением. Как очищение сердца от высокомерия, от самодовольства, от ненависти к мусульманам, от ревность. Не ревность, а
зависть. Ревность – это хорошо, наоборот. От зависти. Очищение сердец от этих болезней сердца – это тоже является поклонением. Потому что Аллах Та'аля любит, когда оставляют грехи. Это скрытые наши. А явные – это слова наши и наши деяния органами тела. Слова поминания Аллаха Субхану ва Тааля, чтение Корана, призыв к религии, объяснение религии. Как Аллах Та'аля говорит: وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا. Кто является лучше своими речами, чем тот, который призывал к религии Аллаха и совершал благие деяния? Кто лучше говорит? Ничьи слова, говорит, не сравнится со словами того, кто призывал к религии Аллаха Субхану ва Тааля. Каким бы он красивым оратором не был, что бы он красиво людям не подносил, что бы он не объяснял, наилучшие слова у того, который этими словами призывает к религии. Это является великим поклонением. Также является поклонением, много можно примеров привести. Просить прощения у своего брата, если ты его обидел, если ты задел его честь. Также примирение между братьями-мусульманами, родственниками, если кто-то поссорился. Ты, когда миришь между ними своими словами, это тоже является поклонением. На это есть множество хадисов и указаний. И также оставление слов, которые ненавистны Аллаху, это тоже поклонение. Оставление клеветы, гыба, говорить за спиной брата то, что ему не угодно, что ему не нравится. Оставление этих слов, то есть оберегание своего языка, это тоже является поклонением. Потому что Аллах Та'аля любит, когда оставляют грехи ради Него. И, естественно, явные деяния – это деяния органами нашими телом. Это намаз, ураза, хадж, закат. И это более обширные. Большинство поклонений делается нашими органами тела. Очищение, будь то даже очищение дороги от того, что вредит верующим, от того, что вредит людям. Лежит помеха на земле. В наше время, скажем, сейчас зимой снег навалил, людям тяжело ходить, пожалуйста, вышел снег, почистил, ты уже совершил поклонение. И это является наименьшей степенью имана, как сказал об этом пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Или же навестить больного, позвонить ему, навестить своих родителей, поддерживание родственных связей, это все является поклонением. Также распространять религию своим телом, как ты можешь, своим нравом, своим хорошим нравом показывать пример, это тоже является поклонением. И этому можно множество примеров привести. И ради этого Аллах Субхану ва Тааля нас создал. И в другом аяте, в суре Бакара, Аллах Тааля говорит: «Я аюханнасу абуду раббакум аллади халакакум». О люди, поклоняйтесь вашему Господу, который вас сотворил, говорит. Поклоняйтесь тому, который вас сотворил. В этом аяте указание на то, что Аллах, Он нас сотворил и повелел нам Ему поклоняться. И значит, само вот это поклонение, делать деяния, которые угодны Аллаху Субхану ва Тааля, они полезны для нас самих. Они приносят пользу нам самим. Потому что Аллах Тааля, Он нас сотворил, Он знает, что лучше для нас, а что хуже. Он знает, что хуже, что лучше, что хуже. И с этим знанием Он что нам повелел? Поклоняться Ему. Совершать какие-то действия, оставлять какие-то действия. И значит, нет сомнений в том, что в шариате, в религии Аллаха Тааля, что бы ни было, какой бы приказ ни был, или какой бы запрет ни был, он приносит пользу самому человеку. Он приносит пользу самому человеку. Любой аспект, будь то оставление запретного, спиртное не пьешь, не курит, у него здоровое тело. Он оберегает свой глаз, свой взор, он находит успокоение, и его глаз находит радость в его своей супруге. Он поддерживает родственные связи,
у него и отношения с другими все налаживается. То есть какой бы аспект ни взять, он приносит пользу для человека и для общества. Потому что Аллах, Он Творец. И Творец лучше знает, что лучше для творения. Как говорится, когда мы покупаем технику, там есть инструкция применения, как следует применять, как нужно обращаться с этой техникой, чтобы она, значит, долго служила и давала требуемый результат. Аллах, субхану ва тааля, нам вот эту инструкцию послал через свой шариат, через свою религию. Он знает, он нас сотворил и знает, что для нас лучше, а что хуже. Что мы будем делать, который приведет нас к счастью и к желаемому в этой жизни. И каким путем, если мы пойдем, то мы, наоборот, пойдем путем разрушения. И, следовательно, в этом аяте Аллах Тааля побуждает нас, приказывает нам поклоняться Ему. Ведь Он наш Творец. И также в следующем аяте говорит: فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Тот, кто пойдет моим путем, он не заблудится. Тот, кто пойдет моим путем, говорит, он не заблудится и не будет скучать, можно сказать. Не будет несчастным. فَلَا يَضِلُّ, он не заблудится, он не будет несчастлив. Аллах субхану ва тааля говорит. Кто моим путем пойдет, то есть пойдет по шариату, он никогда не будет несчастлив, и он никогда не заблудится. И в чем заключается также, можно сказать, не парадокс даже, а закономерность. Если взять человека не мусульманина, но достигшего высоких степеней в обществе, который является обладателем высокого нрава, и взять мусульманина, обладающего великим иманом, то можно заметить, что эти люди, один не мусульманин, другой мусульманин, но при этом оба они достигли этой степени. Их деяния, они похожи на друг друга. Их деяния, их общение, их образ жизни, он похож. Например, человек следит за своим здоровьем, он не пьет и не курит. Вот. И приходит к результату, у него сильное здоровье, крепкое здоровье. Мусульманин не делает эти действия, потому что Аллах Тааля приказал, запретил это. У него тоже результат какой? Крепкое здоровье. То есть результат у них один и тот же, хотя начало и разные. Это указывает на то, что повеления Аллаха Субхану ва Тааля, они приносят человеку лишь пользу. И запреты его тоже приносят лишь пользу. В другом аяте говорит: فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. И те, которые последуют моим путем, они не будут опечалены, и не будет для них страха. То есть, если два эти аята совместить, в одном говорит, кто пойдет моим путем, он не заблудится, он не опечалится, не будет печален в этой жизни. И в следующей, в ахирате, он не будет бояться, и он не будет каяться. Не будет каяться за те деяния, которые он совершил. Не будет раскаиваться, печалиться за этих действий. И человек разве не этого хочет? Каждый, когда в этой жизни живет, он что хочет? Он хочет быть счастлив, не горевать, не печалиться. Он хочет быть на прямом пути, на истине он хочет быть. Он не хочет бояться, страх будущего, что будет, как будет. И он также не хочет постоянно вспоминать те сложности, те трудности, которые раньше с ним были, и из-за этого терпеть, из-за этого болеть, страдать, выпивать какие-то таблетки успокаивающие, потому что он не может забыть, что с ним произошло пару лет назад, какое-то горе он не может забыть. Аллах Тааля говорит, для душевного спокойствия, для того, чтобы достичь счастья как в этом мире, так и в следующем мире, это нужно придерживаться его пути. Потому что, как мы сказали, он указал, что он Творец.
И он знает, что лучше для его творений. Он установил эту инструкцию, по которой мы должны следовать. На этом, иншаллах, закончим, да, на сегодня. Субханак Аллаху бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум.